Ну, сегодня у нас была вторая выездная игра. Тут очень, что во Львове, что в ивано очень тяжело играть. Команда домашняя, очень хорошо играет. Ну, хорошо, что сегодня для нас все хорошо сложилось. Но хотя игра не очень простая была. В Первую половину мы играли довольно уверенно в защите в нападении, за чего был у нас перевес. А в второй половине где-то, возможно, не для концентрации, не может, где-то слишком большая уверенность в своих силах позволила позволило Гаверли достать нас, а мы в конце вместо того, чтобы воспользоваться этим моментом и уйти в отрыв, мы перестали атаковать кольцо, пошли потери, и за счет этого была такая нервная концовка. Поэтому я думаю, что нам нужно разобраться в команде, чтобы у нас не было, потому что это было во Львове, и это случилось бы сегодня. Хорошо, что сегодня мы не допустили этого. Ну, в дальнейшем не должно было такого больше повторяться. Ну, я думаю, что это все связано все равно, это от нас, мы сами виноваты. Мы очень начинаем, когда у нас появляется небольшой плюс, мы начинаем их играть не то чтобы неуверенно, мы играем расхлябанно. Мы не дорожим мячом, мы не увеличим свое преимущество, и за счет этого появляются такие потери. Спасибо. Первая половина для нас сложилась удачно, мы ушли в отрыв. Сергей сказал, я повторюсь, вторая половина за счет зоны защиты Гаверлы мы не попали, скажем так, я не скажу, что у нас были проблемы с зонной защитой, мы находили свободные броски, но мы мы их не забили. Где-то может быть они были поспешные, где-то может быть неправильное решение принимали, но факт фактом, что мы не, не забили свободные броски, сделали много потерь за, за счет этого, за счет того, что неправильно принимались решения. Очень хорошо сыграли на сдваиваниях про э, Гаверла внизу, мы не сумели вовремя э, правильно распорядиться мячом. Отсюда каких есть страт. У вас всегда хорошая команда, и в этом сезоне тоже есть есть хорошие игроки, опытные, и хорошие американцы, которые, я думаю, еще себя проявят, Мне кажется, они еще, особенно э, десятый номер, да, Джеймс Джейсон, он еще, мне кажется, не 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 в полную э, не вошел, может быть, не не акклиматизировался, может быть так. Но я думаю, что он себя еще и проявит. Это то, что я видел, он достаточно техничный игрок, э, хорошо э, хорошо чувствует мяч и э, может играть. Играть не на лупости мы сегодня видели что он может и спиной играть и хорошая скорость у него я, я думаю что у вас хорошая команда и нам было сегодня очень непросто и позавчера не пробовала тоже непросто поэтому это двоякое такое. Может быть это и хорошо, может быть и плохо. Хорошо тем, что появились команды и украинские игроки, те, которые, может быть, были не востребованы, сейчас стали востребованы и в той и в той лиге. Мне, мне например, это нравится, так как я работал с молодежью, я за то, чтобы развивать украинских игроков. А сама ситуация, конфликт, конечно, это нехорошо. Не, не Перші четверті було чимало відривів, ви за рахунок на всього набрали очки в четвертій. Ну, можна все-таки дати таку суб'єктивну оцінку, що команда втомилася. Це було видно в поведі, що впала швидкість. У зв'язку з тим запитанням у вас в розстрілі тільки 9 чоловік, чи буде доб хтось добирати. Обов'язково будемо добирати. Ми в цьому напрямку працюємо і. Некоторые игроки не соглашаются, где-то не подходят нам люди. Сейчас не так много, много на рынке свободных, хороших игроков. Брать из, из -за замки, М -м. Пока этот вопрос мы не рассматривали. Мы хотим усилиться украинским игроком.